Здравствуйте! У нас сегодня в рамках встреч с интересными людьми в гостях Радио Хувар, директор Таджикского государственного академического театра оперы и балета имени Садриддина Айни Камолиддин Сайфиддинов. А вот какими событиями стал знаменательным прошлый год? Прежде всего я хочу, во-первых, поблагодарить мне очень приятно находиться у вас в гостях, у прекрасного медиахолдинга Хувар. Это очень солидный медиахолдинг, я с большим удовольствием принимаю участие. Спасибо вам за то, что вы освещаете работу театра, это очень необходимо, потому что душанбенец, зритель наш должен знать о работе театра, о том, чем мы занимаемся и куда ведем театр. Да, насчет вашего вопроса, это очень интересный вопрос. Прошлый год, прошлый сезон, он был действительно очень насыщенным сезоном. Насыщенным прежде всего тем, что мы показывали национальные оперные постановки, но и, конечно же, мы показывали зрителю и все бриллианты европейской культуры. В прошлом году мы, показывали, нашу прекрасную оперу, написанную народным артистом Республики Таджикистан, лауреатом госпремии Рудаки Шарафеддином Сайфиддиновым, оперу «Рудаки». И мы показывали и представляли и европейскую, и российскую культуру. Так получилось, что в прошлый год мы достаточно мощно показывали французскую культуру. Так получилось, потому что, знаете, прошлый год он ознаменован чем? В прошлом году проходил республиканский конкурс по Росту. По Росту в нем участвуют все театры по Республике Таджикистан, каждый театр показывает свое искусство. Мы показывали прекрасную работу, французскую работу по роману Гюго, это «Горбун из Нотр-Дама», по собор Парижской Богоматери. Эту работу мы показывали в рамках межтеатрального конкурса по Росту. На этом конкурсе мы заняли призовые места, и наш главный художник получил первую премию по номинации «Лучший художник среди всех театров». Это Джамшед Холиков, который эту награду получил. Мы получили 2 награды, и мы получили награду за лучшую режиссуру. Это получил наш главный режиссер, молодой режиссер, очень перспективный, это Сухроп Усмонов. Он получил награду как лучший режиссер среди театров по Республике Таджикистан. Мы в прошлый сезон, он, ознаменован очень хорошей постановкой балета «Капелия». «Капелия» знаменитого композитора Лео де Либо. Ее я пригласил в театр главного балетмейстера, выпускницу ГИТИСа, Государственного института театрального искусства России, Аяну Аскенбаеву. Она поставила этот прекрасный балет, который, кстати, очень прекрасно понравился зрителям. Этот балет у нас репертуарный, мы его ставим и в этом сезоне, на который прекрасно приходят зрители. Поэтому прошлый сезон французская культура была тоже очень хорошо представлена. Кроме всего этого мы еще, конечно же, показывали и детский репертуар, которому мы тоже оказываем очень серьезное внимание, потому что если мы привлекаем детей к театру, мы стараемся прививать вкус
если мы привьем вкус у детей, то они, я думаю, что это будущие наши зрители, которые придут на серьезную оперу. Потому что, чтобы смотреть оперу, это все-таки мы должны как-то воспитывать нашего зрителя, готовить к этим серьезным оперным постановкам. Вот. Это что касается детского репертуара. Ну и, конечно, было основным событием, очень важным событием для вообще театрального искусства страны. Это где я был приглашен на форум академических искусств в Санкт-Петербург, вот, который проводил прекрасный фонд академических искусств «Арт-Петербург». Это фонд Ирины Петровны Богачевой, народной артистки СССР, солистки Мариинского театра. Вот ее внучка Ирина Гаудасинская, которая руководит этим фондом. Они проводили этот форум академических искусств. На этот форум участвовали в этом форуме практически все директора академических театров оперы и балета стран СНГ. Вот, я тоже был одним из приглашенных. Я готовил доклад о международном сотрудничестве между театрами. Вот, и, кстати, тогда такая зародилась идея о том, чтобы создать такой орган, такой связывающий орган, который мы назвали Координационный совет. Вот, Координационный совет театров оперы и балета стран СНГ. Вот мы собрались под эгидой этого фонда и приняли меморандум между директорами театров, где создали этот координационный совет между всеми директорами театров. И вы знаете, очень радует, что очень многие директора, они поддержали идею о том, чтобы регулятором, координатором вот этого координационного совета дать таджикскому театру оперы и балета, то есть нам. Вот, и мы сегодня занимаемся уставом, программой вот этого координационного совета. Вот. Мы на сегодняшний день получается так, что Таджикистан является центром классического искусства стран СНГ. Вот. И мы сейчас, это очень позитивно сказывается на наших проектах, на наших совместных проектах. Вот буквально в августе месяце когда был открыт театральный сезон, 86-й театральный сезон, вот к нам приехали практически все руководство Санкт-Петербург оперы. Это генеральный директор, это его знаменитый художественный руководитель, это Юрий Исаакович Александров, народный артист России, это ближайший соратник Гергиева, которые с удовольствием сами они приехали, то есть купив билеты и оплачивая, то есть это все они сделали за свой счет. Это было очень приятно, потому что они не ждали каких-то приглашений официально, они приехали, они познакомились с нашим театром, вот, и мы с ними сейчас очень активно работаем. Вот, поэтому в прошлый сезон он был очень богатым, во всех направлениях мы показывали и все практически направления оперы, опереты. И мы, кстати, взяли и новое направление, это, значит, мюзиклы. Которые это, во-первых, «Горбун из Нотр-Дама», это музыкально-пластическая постановка. Вот это направление, оно очень дало резонанс и среди молодежи, которые с удовольствием, практически мы 2 раза показывали этот мюзикл «Горбун из Нотр-Дама», зал был переполнен зрителями. Вот, я думаю, что мы будем и в этом сезоне показывать, и он имеет очень большой интерес у молодежи. Поэтому вот эти направления мы возрождаем.
Спасибо за такой интересный ответ. Камалидин Шарафидинович, не могли бы вы рассказать немного о развитии международного сотрудничества? Не трудно ли привлекать сюда зарубежных хореографов, дирижеров, музыкантов? Ну, как вы заметили, знаете, театр сейчас уделяет очень огромное значение именно международному развитию. Вы знаете, благодаря мудрой политике лидера нации, основателя мира, единства, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, его политики открытых дверей нам дает возможность именно работать в развитии международного сотрудничества. Вообще я вам хочу сказать о том, что приглашение артистов с разных стран это нормальная, как бы нормальная деятельность театра. Без этого нормальный такой успешный театр он не работает. Вы знаете, вам нехватка квалифицированных кадров практически сегодня такое положение во многих театрах и стран СНГ и мира. Вот, и приглашение иностранных артистов – это нормальное явление. Вот. Поначалу вам скажу, что это было достаточно сложно. Достаточно сложно приглашать. Это первая солистка, которая, когда я вступил в должность директора театра, первого я пригласил, это был художественный руководитель Пермского театра, подскажу мне, балет Евгения Панфилова, это Сергей Арнольдович Райник. Вот я его первого пригласил, мы поставили балетную постановку в современном плане. Это было, сейчас скажу, «Золотое сердце Востока». Да. Да, это была очень успешная работа, вот, она была такой, это был модерн балет, вот, это было достаточно сложно сначала, но вы знаете, постепенно мы стали развивать свое, так сказать, это направление международное, мы очень со многими театрами, практически со всеми театрами мы вот до сегодняшнего дня мы заключили меморандум о сотрудничестве, и мы достаточно активно сейчас работаем. Знаете, это было сложно поначалу. На сегодняшний день очень многие артисты многих стран мира сегодня мечтают выступить на сцене Государственного академического театра оперы и балета имени Садриддина Айни. Вы знаете, это дорогого стоит. Ко мне буквально каждый день пишут артисты со Астана оперы, это с Ташкентского, Узбекского театра оперы балета имени Наваи, это белорусцы, это Казань, понимаете, это Санкт-Петербург, это Москва, понимаете, это сегодня мы вот постарались за вот это время, сегодня театр стал очень симпатичен. Если к нам тянутся артисты многих стран мира, значит мы чего-то стоим. Поэтому, вы знаете, я вам скажу, что за последние 3 года мы провели свыше 80 международных проектов, классических проектов, симфонических проектов, оперных проектов. На сцене Государственного академического театра оперы и балета выступили артисты классического жанра, я говорю, очень многих стран мира. Италии, Испании, Франции, Чехословакии, не знаю, Азербайджана, ближнего страны, практически всем. Вы знаете, сегодня зритель, душанбинец, мы их насытили международной классикой. Это нужно было сделать для того, чтобы все-таки люди имели представление, как развивается другое классическое искусство. Поэтому в этом плане у нас очень активно идет работа. Сегодня мы являемся председательствующим органом Координационного совета опер и балета стран СНГ. Это говорит о том, что наша международная деятельность находится на самом-самом высочайшем уровне. Да, я с вами полностью согласна. Вот эта постановка «Сердце Востока» действительно был как будто прорыв
прорыв в культуре, потому что это настолько было неожиданно, вот просто какой-то был прорыв, вот реально. Вы знаете, я вам скажу так, что иногда мне говорят, у нас есть свои критики, они говорят, что ну вот вы должны развивать классическое искусство, балетное искусство. Совершенно в этом есть рациональное зерно, то, что вы должны ставить классический балет, я совершенно с этим согласен. Вы должны ставить, допустим, оперы и так далее. Но вы знаете, моя задача как директора театра, что сделать? Чтобы привлечь зрителя, чтобы сегодня зритель ходил в театр, чтобы зрителю было интересно ходить, чтобы люди приходили не на пустые залы, чтобы люди приходили и видели, что очень много друзей, их коллег, которые приходят. Понимаете, мы сегодня должны говорить на языке, если мы хотим привлекать молодежь, так мы должны говорить на языке молодежи. Мы сегодня, поэтому мы и как-то пытаемся завлечь молодежь. А вы знаете, вот это был очень хороший пример, «Золотое сердце Востока», это был модерн балет. Этим самым мы завлекли публику. И поверьте мне, это было, мы поставили 4-5 постановок, вот эти мы показывали в одном сезоне, и это были аншлаги. Это был аншлаг, это успех. То есть мы смогли достучаться до молодого зрителя. Это очень важно. Понимаете, мы сегодня используем, возможно, мы пытаемся внедрить мюзиклы. Знаете, мюзиклы, чтобы привлечь зрителей. Это молодежи интересно. Вы знаете, очень хорошая молодежь мне предлагает, кстати, очень много другие музыкальные театры. Они проводят проекты саундтреков. Это, знаете, такой молодежный проект. Вы знаете, сегодня очень сильно развита кинопродукция турецкая, если вы знаете. Очень много нашей молодежи смотрят турецкие фильмы. Они слушают турецкую музыку. Вы знаете, там зачастую идет симфоническая музыка, озвучка фильмов идет симфоническая, понимаете, и вот мы хотели попробовать, сделали небольшой опрос о том, что почему, если нам сделать с оркестром, и вы знаете, что сегодня в театре мы идем вперед, мы внедрили и LED-экраны, то есть если мы будем показывать сюжеты из каких-то турецких, таджикских, я не знаю, там английских каких-то фильмах в сопровождении с прекрасной, скажем, аранжировкой и исполнением оркестра, скрипок, виолончели и так далее, понимаете, это мы завлечем молодежь. Это очень важно. Если значит, они поверят в нас. А вообще мне хотелось бы сделать, чтобы для молодежи ходить в театр было модным, потому что у молодежи свой язык. Вот, мы поэтому сегодня вот как-то пытаемся ставить какие-то, экспериментируем, мы ставим какие-то мюзиклы, мы ставим. Вот, кстати, у нас я уже и говорил, у нас и театральное кафе прекрасное, с прекрасным интерьером, с хорошим ассортиментом кофе, чай и чаев, пирожным и так далее. То есть стараемся всеми мерами завлечь зрителей, потому что самая главная ценность театров, всех театров, самая главная ценность – это зритель. Это самое большое достояние – это зритель. Спасибо вам за интересную беседу. Я думаю, нашим слушателям будет очень интересно послушать, потому что мы подняли важные темы для развития культуры нашей страны. Спасибо вам. А нашим слушателям я напомню, что у нас в студии был директор Таджикского государственного академического театра Камолиддин Сайфетдинов.